Нет коррупции. Под таким девизом прошло публичное обсуждение создания новой системы противодействия коррупции в Запорожье. Подробнее об этом в нашем следующем сюжете. Представители местной власти, общественники и журналисты собрались на семинар с участием киевских общественников, чтобы обсудить антикоррупционные изменения в украинском законодательстве. Для того, чтобы они действительно запрацювали так, как предбачают новые законы, Тут роль громадськості є ключова. Ми би хотіли, щоб цей процес не тільки відбувався в Києві, цей процес критично важливо, щоб він відбувався в регіонах, От, оскільки представники відповідних нових антикорупційних органів будуть також і в Запоріжжі. Україна за індексами міжнародних організацій, зокрема, вона не повинна знаходитись на 142-му місці, а зробити прорив саме в антикорупційній боротьбі. Запорожье стало четвертым городом, в котором прошли подобные встречи. Эксперты утверждают, если само общество не откажется от взяток, побороть коррупцию будет невозможно. Запорожцы не отрицают, порой сами давали взятки за решение вопросов. Куда не пойди, в больницу пойди, надо взятки давать. Ну, а за учебу надо взятки давать. И кто страдает? Родители страдают. Потому что им надо где-то доставать деньги. Среди знакомых многие я видел. Ну как, Знаю, давали. Сами никогда не брал и не даю никому. Да, знаю много в ЗНТУ и в ЗНУ. Процветает это дело. И дают взятки, и преподаватели некоторые открыто об этом говорят. Поэтому довольно-таки привычно. Я никогда не давал взятки. Когда-то пытался, но не получилось. Но у меня, я никогда не даю. Поэтому предлагает всем чиновникам на региональном уровне подписать декларацию без взяточничества. В Запорожском регионе подобные инициативы встретили положительно. Наши кабинеты в для співпраці. Я понимаю, что много бывает случаев, когда органы, которые занимаются коррупционной деятельностью, або не успевают, або Не так швидко реагують на вас, тому є. Ми приходьте. Ми будемо допомагати. Облдержадміністрація буде ініціювати, допомагати ці питання, присвідчити або почати їх виконання. Кроме этого, предлагают воспользоваться сувенирной продукцией из серии «Я не даю взяток». Так, без взяточной гривны можно расплатиться с чиновником-коррупционером, который потребует взятку. А наклейка на машину снизит вероятность коррупционных действий со стороны госавтоинспектора, уверены столичные гости. Если в Украине эффективно заработает антикоррупционное бюро и общественный контроль, то через 3-5 лет уровень коррупции в нашей стране сойдет к минимуму, считают киевские общественники.